ты жива еще, моя старушка, жив и я. Привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой тот далекий несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустила шибко обо мне, что ты часто ходишь на дорогу в старомодном ветхом шушуне. И тебе в вечернем синем мраке часто видится одно и то же, будто кто-то мне в кабацкой драке саданул под сердце финский нож. Ничего, родная, успокойся. Это только тягостная бредь. Не такой уж горький я пропойца, чтоб тебя не видя умереть. Я по-прежнему такой же нежный и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее от тоски мятежной воротиться в низенький наш дом. Я вернусь, когда раскинет ветви по-весеннему наш белый сад. Только ты меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что отмечталось, не волнуй того, что не сбылось. Слишком раннюю утрату и усталость испытать мне в жизни привелось. И молиться, и грустить не надо. К старому возврата больше нет. Ты одна мне помощь и отрада. Ты одна мне несказанный свет. Так забудь же про свою тревогу. Не грусти так шибко обо мне. Не ходи так часто на дорогу в старомодном ветхом шушуне.